Власть решила, что курить вредно. Хватит гражданам уже кашлять. Пусть здоровыми живут, бедно. Чтоб работали на нас дальше. Жить в России тяжело стало. Дым табачный родину травит. Вам торфяников, гляжу, мало. Кислорода и так не хватает. А Госдума полна всякой сволочи, а народ доведен до последней черты. Терпеливые мы, но грохочет над полночью то ли НЛО, то ли тени гражданской войны. Мы повысим на табак цены и на водку заодно тоже. Есть дешевый кайф, внутривенный. От него сгнить заживо можно. У кого не хватает денег, пусть уродуют себя крокодилы. Пусть отбросы уйдут в царство тени. Им нет места в стране позитива. А Госдума полна всякой сволочи, а народ доведен до последней черты. Терпеливые мы, но грохочет над полночью то ли НЛО, то ли тени гражданской